И горы рассыпаются от старости, и реки высыхают от жары и времени, и дома рушатся от пожаров и войн. Но остается на земле человеческая память, память стихов и песен, память трудов долгих. Память должна жить честной, память должна быть доброй. Я живу и обучаюсь в небольшом селе Турналы Салаватского района Республики Башкортостан. Население его не насчитывает и 1000 жителей, однако его история очень богата, насыщена и интересными яркими событиями и громкими именами. Память о людях с необычной судьбой, оставившей свой след не только в наших сердцах, но и в истории малой родины, республики, страны, должна жить. Ахмедханов Артур Фарвазович родился в этом доме 15 ноября 1962 года в селе Турналы Салаватского района Республики Башкортостан. Его родители – простые сельские труженики. Отец Фарваз Давлетханович работал плотником в совхозе Турналинский. Мать Талига Зайнуловна – медсестрой сельской участковой больницы. Рос он в трудолюбивой семье, в которой всегда царила обстановка доверия, уважения, взаимопомощи. Родители с малых лет прививали сыну любовь к родной семье, уважение к людям труда, учили быть ответственным и благородным. В период обучения в Новотурналинской средней школе с 70-х по 80-е годы пытливый юноша проявлял хорошие организаторские способности, умел увлечь товарищей интересной идеей, важным общественным делом. В классе и школе пользовался авторитетом, снискал уважение среди одноклассников и товарищей. Его отличали такие качества, как надежность, независимость, искренность, целеустремленность. Отсутствие страха перед трудностями в дальнейшем сыграло первостепенную роль в становлении Артура Фарвазовича как личности. Священный долг каждого человека – жить в мире и согласии, соблюдать и выполнять законы своей страны. А сотрудник органов внутренних дел еще обязан бдительно стоять на страже интересов своего народа, прав и достоинств граждан России, активно защищать их от преступных посягательств. В 1981-1983 годы будущий генерал-лейтенант служил в рядах советской армии, выполняя свой долг перед Отечеством. После армии Артур Ахмедханов поступил на подготовительное отделение юридического факультета Башкирского государственного университета. Учебу в вузе совмещал с работой в органах внутренних дел Уфимского района города Уфы. Начинал рядовым оперативным сотрудником. Уже на первых порах военной службы выделялся четкостью в решении поставленных задач, смекалкой, оперативностью. По окончанию юридического факультета БГУ получил продвижение по службе. В 1991 году был назначен заместителем начальника отдела криминальной милиции ОВД города Уфы. Затем, с 1994 и вплоть до 1999 года, Артур Фарвазович работал начальником управления внутренних дел. Впоследствии, с 1999 по 2005 годы, Артур Ахмедханов возглавлял УГИБДД Республики Башкортостан. Здесь в полной мере раскрылись его организаторские способности, грамотное руководство, масштабное мышление, четкое целеполагание, умение предвидеть обстановку, оценить ситуацию, принять важные, приоритетные, порой рискованные решения. Далее послужной список квалифицированного юриста пополнился назначением на должность заместителя министра внутренних дел, начальника милиции общественной безопасности МВД Республики Башкортостан. Задерживал террористов, стрелявших в людей. Это было, пожалуй, самое громкое дело в 2007 году. Неизвестные застрелили участкового, его помощника и егеря. За раскрытие этого дела всех участников операции представили к наградам. 2008-2015 годы судьба забрасывает Артура Фарвазовича в республику Северная Осетия Алания, где служит министром внутренних дел. В период с 2015 по 2016 год был зачислен в распоряжение МВД министра внутренних дел. Как отмечали местные СМИ, годы, что Артур Ахмедханов был главой МВД в Северной Осетии, стали рекордными. С его приходом в республике прогремели резонные задержания киллеров и убийц. Именно при Ахмедханове в республике задержали и осудили на реальные сроки членов нескольких банд, промышлявших похищение людей, и заказными убийствами политиков и бизнесменов.
В декабре 2013 года жители Северной Осетии выбрали Артура Ахметханова человеком года. По словам организаторов, люди отдали свои голоса Ахметханову за жестокую и принципиальную позицию в борьбе с преступностью, благодаря чему удалось стабилизировать криминогенную обстановку в республике, и люди почувствовали себя в безопасности. 2016-2018 год временно исполняющий обязанности заместителя командующего округом по организации вневедомственной охраны лицензионно-разрешительной работы Приволжского округа войск Национальной гвардии Российской Федерации. В 2018 году Артур Фарвазович возвратился в родную республику, где до 2019 года занимал кресло исполняющего обязанности заместителя премьер-министра Республики Башкортостан. Артуру Ахметханову неоднократно поручали возглавить ответственную работу по восстановлению законности и правопорядка в Чеченской Республике. И здесь он достойно справлялся с возложенными на него обязанностями. Занимаясь делами государственного масштаба, не забывал на родном селе, школе. Так, в 2006 году на 40-летие Турналинской школы Артур Ахметханов преподнес в качестве подарка автомобиль «Газель». Благодаря его стараниям в 2010 году была проведена полная реконструкция и капитальный ремонт образовательного учреждения. Приобретено спортивное оборудование. Классы оснащены новой современной мебелью и аппаратурой. Без преувеличения можно сказать, что школа обрела новую жизнь. Артур Фарвазович часто повторял: «Все, что я умею, это служить». Так просто и незамысловато, в короткой фразе охарактеризовал он весь свой боевой путь. Ахметханова запомнили в республике и стране как мудрого руководителя, надежного товарища и верного друга. Человека, для которого верность отчизне и служебному долгу была превыше всего. Заслуженному юристу Республики Башкортостан, почетному сотруднику МВД Российской Федерации в 2007 году за профессионализм, высокие показатели в работе было присвоено высокое звание генерала. 14 мая 2019 года стало известно, что Артур Фарвазович скончался от тяжелой болезни. Похороны Ахметханова состоялись 16 мая на мусульманском кладбище Уфы. Память о земляке хранится не только в наименовании школы, в кабинете, в котором он учился, на стендах с его фотографиями и документами, но и в наших сердцах. 13 ноября 2020 года в селе Малая Салаватского района Башкирии произошло очень важное событие. Здесь появился бюст генерал-лейтенанта полиции Артура Ахметханова. В этот же день, 13 ноября 2020 года, мы стали свидетелями и участниками волнующего события. В родном селе, на стене нашей школы, в которой учился генерал-лейтенант и которая носит его имя, открыли мемориальную доску. Время необратимо идет вперед, оставляя позади события, судьбы, а память о прошлом живет в людях. Память не подвластна времени, она преодолевает смерть, преодолевает любовь, передается из поколения в поколение. А жизнь нашего земляка – достойный пример подрастающему поколению. Сегодня для республики очень важно, чтобы молодежь росла на примере таких ярких и интересных людей. Наша школа села Турналы приобрела новый статус. Носить имя Артура Фарвазовича Ахметханова обязывает ко многому. Жить, работать, учиться достойно жизненного пути нашего земляка. Частица его сердца, искра его энергии поможет нам справиться со многими трудностями. Главное, что не должно уйти в никуда, это память. Память о том, кто боролся за мирное небо над головой, возможность жить свободными гражданам своей страны.